Всем привет, вы на канале Про Ремонт. Вот, ребята, всем привет. Сейчас вот мы находимся в Кудрово. Здесь у нас Дима. Показал вам, что здесь сейчас сделали. Что, полетели? Так. Дим, здорово. Здорово. Что, как у тебя здесь дела, как успехи, что делаешь? Какие сегодня работы выполняем? Сегодня сделали 2 откоса и третий вот подготовка. Откосы, То есть подготовка. строечка, убираем все лишнее, Это грязь гидроизоляцию. вот это, да, выбираем? Да. Чтобы сюда четко стал подоконник. Понятно. Слушай, а вот смотри, а вот здесь вот зачем вот это вот выдирается вот так вот? Сюда пазик для сэндвич-панель, чтобы он туда зашел четко. Чтобы красиво, да, было? Не то, что красиво. Красиво снаружи будет. Ну, он плотно заходит в этот. А есть уже готовые откосы? Да, на кухне. А можешь показать? Покажи. Вот этот готовый. О. Так, а скотчем зачем вот так вот, чтобы не вытащились они, да? Ну, все по лазеру, четко по. Чтобы ровненько все было, да? Пока пена, да, сдает скотч, потом скотч удаляется, пена вырезается, шпаклюется, клеится обои, кстати, без уголков. Это без уголков? Будет, да, без уголков. Серьезно? Да, покажем, как он будет. О, так я смотрю, все еще шпаклюем, да? Сегодня, да, полным ходом идет шпаклевка. А здесь, кстати, стены, они вообще как под покраску будут или вообще? Все под покраску. Ну, то есть обои под покраску. Понятно. Че, как там ванны? Что в ванной? Ванна уже сделана, ждем раковину, бойлер, ну, финишный Финишные, да, все вот эти моменты? фаянс. Финишный фаянс, походу, да, так называется. Ну, смесители, зеркало. Слушай, а вот это вот внизу под этой резиночкой, вот это вот раскрываешь, вот это вот это для чего так? Для того, чтобы вот этот... А, сюда вот подоконник, да? Да, потому что он принял такую форму, и сюда никак подоконник не впихнуть. Типа не плохо сделали, да, там всё? Да не то, что плохо, это как бы... Слушай, а как ты думаешь, еще вообще лучше откосы делать? Гипрочные, штукатурные или Ну, короче, сэндвич-панели? под покраску ты имеешь в виду и этот, Ну да. и пластик, да? Да. Или штукатурка вообще. Но Что лучше? это не то, что лучше. Можно и те, просто под покраску нужен уход. То есть каждый там год надо их обновить, краску, покрасить, там все. А пластик взял тряпку, натирал и все. И все. Слушай, а там говорят, что он еще в серый цвет может превратиться там или еще что-то. Или это уже просто старое все. Силикон или сэндвич? Сэндвич-панель сам. Я не знаю, будет. Не было такого, да? Это что-то вся фигня какая-то. Слушай, ну я думаю, то, что, наверное, говорят те люди, которые курят, наверное, просто дома, да? Ну, желтеют, да, может те, которые курят. А почему считается штукатурки самые дорогие откосы? Дорогие. Ну да. Или что дороже? Какие откосы дешевле, какие дороже? Ну, дешевле выйдет, быстрее, дешевле выйдет пластик. Под покраску там нужен больше времени. Затрат, да? Затраты, там надо ждать, пока штукатурка сохнет. Материалы дороже, да? Шпаклюешь, да. Ну, то есть там дольше по времени, по работе и материал также. Слушай, а что здесь такое, смотри, конденсат вообще вот на стекле? Потому что сейчас идут малярные работы и влага получается. У нас штукатурка уже сохла, вот сейчас начали малярку. А, ну это, короче, Это нормально, да. то, что тут влаги много, да? Всегда в процессе. Влага. Что, какие планы-то вообще вот на этой неделе? На этой неделе что, закончить малярку? Угу. Ну,
2 слоя везде и со шлифовкой. На следующей неделе начинаем клеить обои, покраска, ламинат. Ну, таким макаром. Ага. Что, может, покажешь, что там ладно, что-нибудь хоть изменилось? Зрителям там как было, так и есть. Так все и есть, да? Затирка, что сделано было затиркой. Затирку нет, кстати, затирку Нет, сделано. Есть какие-то вещи, вот именно по затирке, какие-то, может быть, как правило, или как вообще, ну, или просто затираешь, или есть ну, вообще что-то такое, какие-то тайны, Технологии? Технологии, чтобы хорошо, качественно сделать затирку. Хорошо, качественно надо чистить швы, чтобы они все было, ну, чтобы были чистые, да? Ага. Тем более, если затирка Чистить бывает швы, это именно в смысле от клея. Ну, в любом случае там попадает какие-то там черные точки. Да? Ты делаешь затирку, если она светлая, то как бы потом видны вот эти черные точки. Так какие-то, все по стандарту. Ага. То бишь надо нормально, хорошо, аккуратно прочистить швы Да. после монтажа плитки, да? Перед затиркой Да. очистить всю плитку, потом уже начинать затирать. Давайте посмотрим, пока покажу затирку. Она уже готова уже, да, затирка? Ну, еще не совсем, на 90% готово. На 90%. Ну, посмотрим сейчас затирочку на 90%. Вот тут фонарик. Вот. Вот у нас такая затирочка здесь. Вроде бы все хорошо. Как Дима сказал, но они еще не готовы. Готовы только на 90%. Надо будет еще зачистить или еще что-то такое. Вот, кстати, смотрите, у нас Валя. Вот, смотрите, тут еще и подоконники деревянные, оказывается. Супер профессионалов не будем снимать, как шпаклевку, да? Да, а то вот боится, что сглазит. Вот смотрите, здесь такая вот ванная, очень крутая. Вот там, видите, вот подсветка у нас, джакузи. Короче, по-моему, очень красиво все будет здесь. Прям красиво. И, наверное, будет очень прям комфортно, удобно и прям божественно. Вот. Ну что, пойдемте дальше. Так а что, Дим, получается, там еще, я смотрю, подоконник сделан. Помощь? Да, подоконники сделаны, да? Да, подоконники Здесь деревянные. Деревянный будет, да? Да. Ага. Обычный деревянный подоконник, покрасили белый цвет. Вуаля. Слушай, а есть какая-то разница, кстати, вот смотри, вот деревянный подоконник, он же дерево впитывает влагу, там все вот это вот может да. расширяться, сужаться. И как вот смотри, вот, например, откос сделаем, да, там как вот эти щели, чтобы вот их не было, или от этого уже просто никуда не уйти? Щели, но здесь примыкали вот где подоконник откос, этот уже герметиком делается, да, космофеном. У нас тем более, ну, подоконник белый, откос белый. У нас четко будет этот шов малюсенький, космофеном и все. Что такое космофен? Ну, это как жидкий пластик. А что, он здесь есть вообще, уже куплено? Нет еще. Еще не привезли, да? В конце, когда уже финишные чистовые, там силикон. Что, получается, здесь еще недельки 3, да? Плюс-минус, да. Плюс-минус недельки 3. Какие? Тут, этот, как тут срок 3 месяца, но мы раньше. Ну, раньше это всегда хорошо. Всегда хорошо для заказчиков, да. Почему только для заказчиков? И для все-таки мастеров, специалистов. Ну да, видно. Для нас в том числе. Раньше сделал, пошел на другой объект, да?
Тем больше он будет очень много бегать. Пойдем, ты, может, покажешь, как это подоконник сделал, или он уже все намертво там? А все уже он сделано. А где подоконник? А, это вот эти вот подоконники, да? Ну вот они, ну, они тут единственный минус, они горбатые. Горбатые? Да. Это уже сделано где-то подоконники? Да это обычный Или подоконник просто- из Максидома. А, обычный Максидом, Да, ты- деревянный, видишь? Тебе еще нужно будет же это все подгонять, да? Да, вот эркер, там сложные размеры, надо будет вырезать, все, было все по фэншую. Ну, дабы, как сказать, у нас есть специальные, как сказать, станочек, как делаем? Нет, Торцовый. торцовка, осет и пакет. Пакетка? Без торцовки? Вот. Охуенный день. Что завтра будешь делать? Завтра Завтра какие планы? доделываю откос, снимаю радиаторы, монтирую другие. Радиатор еще. Меняется? Эти, да, меняются вот это. Они шумят, во-первых, и Слушай, а почему на самом деле вот эти радиаторы шумят? я вот не знаю, сам застройщик это сантехник. Вот, тихо, подожди. А выключи вот этот вентилятор. Да не так слышно. Слышно, да? Слышите, как шумит? Там воздух. Не знаю, слышите, не слышите, но он шумит жестко. Очень как-то жестко шумит. Я думаю, за счет того, что здесь последний этаж, и постоянно, ну, воздух системный. Я каждое утро, когда мы вылез мороз, каждое утро приходил, но они реально холодные. Каждое утро там спускал воздух, и они там как-то начали греть. Ну да, радиаторы там, но они еще какие-то толстые, широкие, большие. 100% надо менять. Так, ну что, как у нас тут зрители? Через сколько будет интересно будет сюда, чтобы мы пришли, засняли? Через недельку. Через недельку будет красиво. Красиво будет, всегда красиво у вас. Ну да. В общем, через недельку. В общем, ребят, через недельку сюда зайдем, посмотрим, как здесь, короче, у нас уже Дима все сделал. Увидите качественную работу.